Вітаю, шановні, хочу еще раз напомнить на у этого тамбуру, где стоят наши системи садового жалюзі. Когда люди у нас питають, как фиксируется ламель с механизмом. В нашем випадку ніяк. Вы Ви прикручиваете механизм до стены, до столбчика, не имеет значения до чего. И просто вставляете ламели по своїх місцях. Они у нас ніяк не зафиксированы. Это позволяет ламелям расширяться. Тут есть, кстати, зазорчик невеличкий, до 5 мм. И не расклинивает саму систему. В этом и есть, в и есть фишка нашего механизма. Крепить ламели до механизма не треба. Они завжди вільні. Хоть деревянные, хоть металлические, не имеет значения. Кому интересно, замовляем.